Значит, хочу сказать большую благодарность этому центру. Почему? Потому что по скорой помощи я привезла сюда ребенка 12 лет, у которого была перекошена челюсть, перекошен таз. И я не знала, куда обратиться. Я просто сказала, помогите. И эти люди поставили на место челюсть, весь позвоночник он стал крепким. А мне надо было делать, помогать восстановить сустав свой тазобедренный. Он был еще в неплохом состоянии. Но так как я не могла все осветить, потому что я сама воспитываю, спасая этого ребенка с мужем, с малочку, и я запоздала. А сейчас я все-таки перед операцией пришла помочь своему телу выдержать эту операцию коксартроза. Это очень тяжелая операция. И, конечно, для того, чтобы потом ходить, я надеюсь, что я делаю правильно. Как бы мне трудно это не было, но жить надо понимать как.